Вот сервисный режим стиральной машинки Bosch Logix 6. Поворачиваем селектор. Положение отжим. Удерживаем температуру и обороты. Переводим селектор в слив. Возвращаем. Все, вот вышли. Сейчас она начнет наливать воду. Нажимаем пуск. Начинает лететь с водой. Вот открыто другой клапан. Также наливает воду. Включился сливной насос. Сейчас будет выходить в отжим. Сейчас максимальные обороты выйдет. И все, вот она показала, что у нее клапана срабатывают, обороты есть. Сливной насос потом в конце включит. Так что вот так легко можно выйти в сервисный тест на стиральной машинке Bosch Logix 6. Кому интересно, подписывайтесь.